Доброго времени суток! Приветствую вас на моем канале. Нашла в газете ЗОЖ номер 6, 2016 год. Интересная статья. Посмотрите, как она называется. Кашель, застуженные бронхи с компрессом и спится хорошо. Сейчас я вам это письмо прочитаю. Расскажу, как лечу кашель и застуженные бронхи. Грею, помешивая на сковороде крупную соль, можно морскую. Пересыпаю в плотную хлопчатобумажную ткань, закручиваю в виде колбаски, затем заворачивая в другую теплую ткань или махровое полотенце и кладу между грудями. Процедуру делаю перед сном. Держу такой компресс до утра. Он не только греет, но с ним и спится хорошо. Кашель и бронхи излечиваются за 2-3 раза. Только следите, чтобы было не горячо, а грело сухое тепло. Написала этот рецепт Вещугинова Ольга Васильевна, город Краснодар. Вот, посмотрите, какой интересный рецепт. Не надо никакие травы варить, а просто нагреть соль, и соль прогревает. Очень хороший рецепт, особенно для деток. Прекрасно, не правда ли? Ложим в копилку народной мудрости. Ну что ж, говорю вам пока-пока. До следующего видео, до следующего рецепта.